Хадисы пророка о достойном поведении. Чихание и зевота. 414. О чихании. Абу Хурайра поведал, что пророк мир ему и благословение Аллаха сказал: «Поистине, Аллаху нравится, когда чихают, и он ненавидит зевоту. Когда один из вас чихает и восхваляет всемогущего Аллаха, говоря «Альхамдулиллях», хвала Аллаху, каждый мусульманин, слышащий его, обязан сказать ему: «Ярхамукалях», да смилостивится над тобой Аллах. А что касается зевоты, то она от шайтана. Когда один из вас зевает, пусть старается как можно больше сдерживаться. Когда человек зевает, шайтан смеется над ним.